Мы считаем, что Крым должен, должна поддерживать Россия, и она неправильно Россия? поставила себя, потому что о какой дружбе можно говорить, если сразу региональные языки убрали. То есть для вас очень важен вопрос русского языка, да, чтобы было регулировано? Конечно, конечно, естественно, потому что наша молодежь, которая вот младше нас, они украинский вообще не знают, ну что, программную, и многим, да, им, многим он не нравится. Да и нам самим, как мы будем своих детей учить по украинским книгам, математику, вот это, и это, невозможно. это невозможно просто. Киевы так же не стояли, там в масках сразу стояли. У нас здесь все люди открытые. Мы выражаем свое Но это, мнение. Майданов считают просто, что это, это герои, да. а у нас считаются террористы. У нас а терроризм а сейчас да, на а не не в данный момент. Почему? Никто и, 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 а не Майдан, и... и... а они настаивают, а что Россия. Потому татары да, выступали здесь вчера. Но очень много татар, которые... Не за нас, да. за Россию. Не знаю, там своя формулировка. Да. Главное, чтобы у нас была не они вмешивались в наши. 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 Там, чтобы она была в составе Украины, будет. То есть важно, чтобы вот эти должности и руководящие позиции принадлежали местным да, ]当然. лидерам. Конечно. Що відбувається, то заворушення народу. Нема що сказати. Порушають душі людей. Настраюють людей, руских, українців, татар, один про другого. А хто настраює? Настраюють ті, які вверху. Люди повинні бути людьми, не бути один другого. Не, не, не повинен бувати. Ну кров є кров. Я проти неї. Центральна влада України повинна була приїхати сюди. І поговорити цим. Поговорити підверто з людьми, з якими вони живуть, з якими повинні робити далі, то влада. То, зараз в Рублі, які ставлення до події в Києві, до Майдану. Люди категорично не підтримують, Чи є, є різні. Так, будь... то не підтримують ті, які не розуміють. Так? А я, наприклад. І багато людей зараз підтримують. Багато людей. Розуміли, що ці хлопці, які погибли, сотня, цих, і там більше погибли, я скажу, що багато іщезло, десь немає людей, так багато ісчезло. Но Але я рахую, що люди зараз розуміли, що треба Владу гнати і в Києві, і тут, і всюди на всіх місцях. <звісно> Сегодняшняя ситуация, мы, э, ну вот я скажу о себе, я думаю, что так будут думать, наверное, процентов 80 крымских жителей, а те, кто не думает, они просто, ну, может, вот, не понимают. Нас предали уже несколько раз. Первый раз нас предал Горбачев. Второй раз нас предал уже. Провел быстренько референдум, обещал тоже золотые горы. Кравчук. И я сейчас смотрю, идет просто волна предательства. Вышел. Теперь нас предал, извините меня, наш президент, который, как ни крути, сегодня действует. Сбежал. Как предал он своих этих самых э, беркутовцев, это вообще. Людей поливают там на они стоят, оружие применить не могут. То а, однозначно референдум, да? Что? Однозначно референдум. А да. мы от другого... А что делать? Ведь уже сколько можно верить обещаниям, а потом... скажем, мы даже если примем конституцию вот ту, старую, никто не гарантировал, что завтра мы проснемся с другой конституцией переписки. Как ее уже взяли